Похожий на Дилендру Бахарт, а завтра разгоняешь гель с православными соратниками. Жизнь становится веселой, но тупо не жалко. Сковородки дома плавают в жирной немытой раковине, некуда податься, чтобы оправдать существование этих муниципальных депутатов. В этих рабочих касках они спиливают аварийные деревья твоего подъезда. Попробуй возненавидеть по приказу приходящую смерть. На полотенце среди отцовства, на полу макаронной пыльцы закрываешь дверь и спешишь свое фото выложить с решительным лицом в Инстаграм. Это инструмент политики, ты можешь быть нашистом, потом хозяин возненавидит, тебе не будут мстить, даже возьмут на работу в СМИ. На остывающих волнах хата шипит пена, незащитная это Россия, где перед тобой судок все двери открыты. Выбирай судьбу героя, ты ночь крик, как полиции гниды. Ходи на оба митинга, у тебя сердце искатели приключений, принципы придумали слабаки, тусовку придумали гении. Пей танца за победу, за нашу и вашу свободу, смейся или проклинай, уклюжий пленок, пробегав серых свободы. Это не знамение, свобода приходит ногая. Сегодня ты катил лодочки, джинсы завтра постираешь. Поглубже вдохни этого воздуха, его не запретили пока. Строгий космист смотрит на тебя, испытующий взгляд превращает лучи рассветом. Полицейские дубинки, время года сменяет другое. Распускаются цветы, как не из этого мира. И еще верю во что-то, провожая юность, встречая утро в июне. Как Брюс Виллис в том фильме, над собственным трупом пускают слюни. Испытующий взгляд превращает лучи рассвета в полицейские дубинки. Машины гудят где-то, стекла ловят блики, кулаки и флаги, как следы тянутся к небу. Еще верю во что-то, провожая юность, встречая утро в июне. Меня тащат по асфальту куда-то, и я отдаю себя им в руки. Трусы продлевают себе жизнь плохосложными стихами, топчутся поистине, собственные правила нарушая. Одна рука строчит памфлеты, другая прелесть и мещанство. Неудовлетворенность на родственниках вымещают. Однажды свежим утром я пришел на одно собрание, предварительно начитался блогов, сформировал мнение. Спиздил у Шарка, бейджик писатель, собрал все обаяние, пробрался с микрофона. Вот что сказать я имею, как девственник перед шлюхой, перед аудиторией робкий. Но за мной стоит правда, и слова ко мне приходят. Вчера я клеил обои, ковырялся в своем огороде, а сегодня я защитник, политик, талант из народа. Паразитам пришло время спать на тонких матрасах. Должны жить они не во дворцах и ездить не в лимузинах. Как ты познакомиться через дядя в магазинах и дети ловят поездок, выдохли или разрывал с мигалкой. Говорил минут 10 и не понял многое сам, но услышал аплодисменты и восторженные голоса. Меня подхватили ребята, какие-то обоссанные бородачи. Давай к нам в палатку, ты новый мессия, ты чист. Мне протягивают стакан санья, мы пьем до пьяна. Обнимаемся и кричим, руки прочь, наша страна, мы не уйдем отсюда. Дубинки, пристели, пистолеты, друг у друга сосем и уползаем навстречу рассвету. Испытующий взгляд превращает лучи рассвета. Полицейские дубинки, машины гудят где-то, стекла ловят блики, кулаки и флаги, как цветы тянутся к небу. Еще верю во что-то, провожая юность, встречая утро в июне. Меня тащат по асфальту куда-то, и я отдаю себя им в руки. Испытующий взгляд превращает лучи рассвета в полицейские дубинки. Время голоса сменяет другое, распускаются цветы, как не из этого мира. Еще верю во что-то, провожая юность, встречая утро в июне. Как Брюс Виллис в том фильме ебучим, несу какую-то хуйню. Спасибо. У-ху!